Назовите ваше имя, фамилию и в данном случае род долж, должности или род занятий. Ну, Титов Олег Александрович, я зам командира 12-й сотни, то есть знаменитой нашей женской сотни. Расскажите, пожалуйста, цель создания этого объединения и сейчас, вот какие цели вы э, планируете достичь, то есть этими занятиями, на случай чего? Ну, на самом деле все банально просто. Ввиду тех событий, которые происходят в нашей стране. Э, волонтеры создали так называемую раньше так называемую самооборону, которая сейчас легализовалась, то есть приняла юридический статус. Теперь мы являемся гражданским формированием территориальная оборона Днепропетровской области. Вот. И наши цели и задачи, по большому счету, это обеспечивать мир и покой в нашем регионе, в частности. Также прохождение службы на блокпостах, э, патрулирование улиц, то есть оказание помощи по, э, именно по сбору средств для нашей армии. Э, девочки у нас работают также и в центре беженцев и переселенцев э, где очень большой объем работы, который просто не справляется, поэтому работают практически сутками. А скажите, кто финансирует? То есть за счет чего вы существуете? Это все волонтерское? На самом деле это все волонтерское. Как бы есть иногда какие-то финансирования, но безусловно, конечно, их не хватает полностью на все. Но в основном, да, в основном стопроцентные волонтеры. А скажите, вы подчиняетесь Министерству обороны или какой структуре? Нет, мы не подчиняемся Министерству обороны, то есть мы, как я уже сказал, гражданское формирование. То есть волонтеры, которые действуют уже на юридическом статусе. Сколько всего человек как бы, и кто и занимается учетом, как вы регистрируете? Ну, у нас изначально в нашей сотне было больше 120 человек. Вот, но ввиду как бы занятости некоторые бывают люди часто приходят, некоторые приходят редко. Но ну, тем не менее, как бы постоянно поддерживаем со всеми контакты, то есть общаемся и по мере необходимости как бы девочки приходят то есть либо на блокпост либо там в центр занятости или куда-то там либо в общем занимаются работы очень много и ее, ее просто не перечесть то что они делают то есть это по большому счету надо создать министерство чтобы оно могло как-то контролировать все те процессы которые выполняют допустим наши волонтеры скажите кого вы берете Есть ли какие-то ограничения или какие-то принципы по которым вы отбираете участников? вообще нет никаких ограничений ни возрастного допустим никакого характера Ограничений нет. То есть, по большому счету, если у людей есть энтузиазм, есть желание, то есть они приходят и предлагают свои услуги. Абсолютно разные любого профиля. По каким направлениям идет подготовка здесь вот сегодня? Например. Ну здесь подготовка идет по большому счету, если начнутся военные действия на нашей территории, то есть наша самая первоочередная задача это оповестить непосредственно силовые структуры о нападении, оказывать всяческую им помощь и ввиду того, чтобы мы могли это сделать. Мы могли это сделать и остаться в живых. Поэтому, безусловно, проводятся курсы так называемых молодых бойцов, где полностью проходит обучение, начиная от рукопашного боя, допустим, штурм, передвижение, то есть строевая подготовка, то есть, чтобы люди имели представление, как в военное время себя вести и как действовать. Спасибо большое. Все можно.